Многие собственники жилья в многоквартирных домах мечтают о ремонте подъездов. Но вот житель дома номер 6 по улице Юбилейной как раз против такого ремонта. Почему? Это мы и попытались выяснить. Владимир Щековский живет в этом доме больше 30 лет. Однажды он решил изменить невзрачный интерьер своего подъезда номер 3 и взялся за краски. Я 20 лет уже ухаживаю за этим подъездом, потому что все прекрасно знали, что никакого ремонта не будет, никакая служащая организация не будет этим заниматься. И так потихонечку разрисовал весь подъезд. Строитель по образованию, он никогда не учился живописи и дизайну. Работал интуитивно, и соседи, в общем-то, не возражали. Многим даже нравилось жить в таком неординарном подъезде. Но в понедельник здесь начался ремонт, что вызвало неоднозначную реакцию граждан. Я вообще в шоке. Отец вложил душу в этот подъезд, что 10 лет он наводил красоту. Все, кто заходит в подъезд, все говорили, какая красота. И тут вот все, кто-то решил сделать ремонт. Хотя отец собрал подписи с 1 по 3 этаж, что все против был ремонта, что всех устраивала вот эта красота. Как сообщили нам представители управляющей компании, решение о ремонте было принято еще в прошлом году, когда собственники жилья проводили собрание, решая вопрос о переходе из компании «Спастеплоэнерго» в компанию «Горсвет». И на общедомовом собрании было принято решение по ремонту всех 4 подъездов. Собственники проголосовали все это. Эту информацию нам подтвердил и старший дома. На момент собрания гражданина Щековского он не присутствовал, так как он слесарь компании «Спасктепло», как оппозиционер, он категорически отказался присутствовать на данном собрании. Собрание проводилось возле подъезда, то есть все жители видели, слышали. И так как у нас подъезд находится в аварийном состоянии, все единогласно одобрили то, что подъезды нужно ремонтировать. Сначала отремонтировали 1 и 2 подъезды, потом 4. Жителей 3-го подъезда насчет ремонта опрашивали отдельно. Большинство из них согласилось с тем, что ремонт необходим. Я думаю, что ремонт очень нужен, потому что кое-где штукатурка осыпается, даже грибок, в частности, возле нашей двери. Очень нужен ремонт. Конечно, в развитом обществе каждый имеет право на собственное мнение, но мнение большинства всегда будет приоритетным. Этим демократическим принципом, как вы понимаете, и руководствовались в управляющей компании, приступая к ремонту. Да, жалко труд художника, но ведь в управляющей компании работают штукатуры и маляры, а не реставраторы. Конечно, у нас был неординарный подъезд. Выделялся, красиво было. Но сейчас со временем, конечно, там уже появились кусочки, где отколото, где обломано. Если он после ремонта разрисует еще раз, не против будем. Очевидно, это и есть тот консенсус, которым придется утешиться художнику. Евгений Якимов, Егор Дьяков. Новости 6 канала.